Что ты? Что делать будешь? Чё? Давай толкну. Давай я тебя толкну. Толкну, вторую поставишь. Давай. Что, опять что ли? Вот они. Залила его? Two 2,000 years later. Эй, блядь, пролетел индюк. А да, за ними. Ебать, ну не практически.
вот эту хуйню дерни ключом. Вот эту отстегни, быстрее, быстрее. Давай эту. Нет, подожди, нет, все. Не надо. Ёбаные выйдем. Проводка, стой, туши! Глохнет! Туши нахуй! Он сейчас прогорит, подожди. Ебать! Да. А, вода же есть. Вода где, блядь? А мотики это предупреждали, что ехать нельзя. Ну как? Ну, блядь, сломался там один. Вот этот и ломался у нас. Да. У нас на нем предохранитель сгорел, второй раз, сука, сгорел. Мы сейчас у тебя вроде взяли, да, предохранитель? Не у меня. Вот у тебя, блядь, вот. Защиты загнула. Ну, это, блядь, перекусила провод. У него там сгорел. Вот. Ебать там перекусила. Перекусил его просто на масле. Ребят, гоните мотики. Пиздец. А еще похуй осталось, тогда до конца.
суета. Что тут происходит? Ебать, ёбнулся. Охуеть, упал, чувак. Сука, ебать. Четко. Это уронил. Охуеть. По съебам.